Здравствуйте, я печник Белорусского печного общества Нагорный Валерий. Данный камин сделан из старого царского кирпича. Швы светлые, топка метр на метр. Внутри топочное ядро сделано елочкой. Высотой он 6 метров, 6,5. На данных консолях будет укладываться дубовая полка. И сделали приточку воздуха, чтобы с этого помещения не вытягивало кислород. Спасибо, обращайтесь!